Те вас, шановні підписники. Сьогодні, як ви обіцяли, ми з Дариною Фрейн робимо виїзний жанелем. Сьогодні ми поговоримо про природу, про стихії, і ми зараз подорожуємо особливою річкою, яка має назву Бог. Ми подорожуємо на справжній гандолі, яка знаходиться в місті Вінниця. Ми і доїхали. Так, ты же обіцяла, що ти мене привізеш в свой город? Так, всім війничанам хочу передати вітання. Всім гостям міста хочу порадити подорожувати на Вінницькій Андорі, як ви можете знайти у Вінницькій реберні. І сьогодні ми поговоримо, якщо в нас вийде з духом води. Дух річки Південний mm -hmm. був. Ну, він он, он а Ближче вот того, що я вижу, ближе к женському структурі по енергії. Це дуже могутня річка. Угу. Про що вона зараз може розказати? Які меседж проведе. <пілляв> Мимо нас проміщалися лютий катер з дитинства. <пілляв> Надо шатать. Вот дух, вот на дух вошел на диалог в прямом смысле, ребята, этого слова, а не в переносном, дав нам эмоции для того, чтобы ченнелинг лингвиста. Во-первых, она здесь когда-то жила, эта женщина, это несколько тысяч лет назад, давно, и она когда-то в этой реке завершила свою жизнь, но она не утопленница, она не утопилась от несчастной любви, она вышла в воду просто ну вот последний день своей жизни. Она тебя приветствует. Гиперборея, приветствую. А, mm -hmm. Она была за Гиперборею, а, Там как-то по-другому называлось. Знаешь, у нас сейчас нет в нашем лексиконе этого слова, этой цивилизации. Да, они здесь когда-то жили, здесь было поселение, река была другой, другое русло было. Реки два раза меняла русло. А, там тоже была река, там тоже что-то было. И вот там, где-то дальше, то есть, за нами, был островок. И Вот там она жила и хранила как, вот, как мастер, как отшельник, получается. Как бы она жила одна и занималась тем, что хранила это место. Какие секреты, какие таинственные приховывают в речке Певденный И что интересно еще, она говорит, первый секрет, что женщины, которые топились здесь от несчастной любви, в действительности она помогала им спасаться. И когда уже она стала духом, то есть когда закончился ее земной путь, и она осталась здесь, она помогала им не делать этого. Давая им такое финальное наставление, типа, а зачем? у нас Да, да. Здесь скрыта какая-то, сейчас скажу, шар, похожий на, как сказать, для подводного плавания, какой-то батискар, такая круглая сфера, два окошечка. Сюда опускали кого-то, чтобы он там искал под водой какие-то подземные люки, подземные двери. Такое ощущение, как будто бы тут не всегда было русло реки, там есть колодцы. Колодцы под водой странно это говорит. То есть есть какой-то некий дно. И под ним что-то еще есть. И какая-то цивилизация оставила там вот такие люки. И вот были. Она, она показывает. Ну, это похоже на советское время, на 30-е годы. Вот мы ехали с тобой как раз по пути. Ты рассказывала про места массовых расстрелов, про вообще какие-то такие вот тяжелые истории. И вот, вот эти советские чуваки в кожаных курточках вот они погружали сюда кого-то. Получается, и он там искал искал эти люки. Зашел? Нет, она не дала искать. Были какие-то, начались такие проблемы. То есть он не смог погрузиться. Сейчас очень много людей говорят, что mm -hmm. нас, вообще людство чекает беда от воды. Вот нас сейчас про пропрацевать карма, как очищение. Она говорит, планеты. что людей ждет беда от людей. Самая беда это вы друг другу. Вода наоборот очищает и сглаживает, и она нейтрализует все последствия действия человека и очищает мир. Я поняла вопрос? То есть самая главная беда это когда люди меняют русло рек. Вот она говорит, что такое беда от воды. Это беда от людей, которые будут менять русло. И тогда вода будет убивать. Только когда вы меняете ее структуру, только когда вы меняете естественный код ее жизни, она мстит. Мы были в Букском каньоне угу. и бачили. Видели... Як далее речка изменяет свою структуру и умывая береги высоких высоких скаль. Mm -hmm. Кажется, там жили великие. Як ты это видишь, як фонац это Она говорит, что жили люди трех ростов, были вот такие чуть меньше, чем мы, метр пятьдесят тогда был рост человека, вот такая средняя малая цивилизация. Высокая это два два с половиной метра и три три с половиной четыре. Это была третья цивилизация. Все они жили в содружестве, они торговали между собой, они общались. Они даже где-то пытались взаимодействовать, то есть в целом между ними могли быть отношения, если разница в росте была небольшой. И у них очень интересные были гибридные дети. Они могли быть как больше, так и намного ниже родителей. А Это было... На воде, говорит, спевают, она проводила интервью. Активная, кстати, речка, есть очень много людей, которые с нами коммуницируют в процессе. Так что она говорит, что было три расы, и они все между собой дружили, пока не пришли четвертые. Uh -huh. А, свитки пришли четверти. Ну а как ты думаешь? Она говорит, что это люди, которые пришли, как раз, как сказать, с каких-то черных земель. Uh -huh. Где были черные леса и черные трава? И они начали между собой ссорить вот этих, типа, и продавать им что-то. И сделали вот эти три цивилизации, три вот эти расы лесных людей, это лесные uh -huh. люди, конкурентами. А чего заглянула терраса? Потому что они не могли поделить территорию. Вот та четвертая, они дали ей пристанище, вот черные люди. Не черная кожа, темные какие-то у них одежды были, темные капюшоны, вот такие какие-то. Они рисовали черные полоски у себя, какие-то знаки на лице черные. И вот они не дали, да, они по сути сделали так, чтобы все остальные поругались и освободили для них территорию. Ось ця річка вона була частиною Сарматського моря чи Великого океану. Чи вона одразу була річкою? Як вона утворилася? Вона говорить, що була вода, але на дні були скали, а на скалах були дома, города. То есть вони все. Початку підземним ударом, під цивілізацією, а потім наземно. Чи є якісь портали на річці? внутри, вот те колодцы, что оставила цивилизация, это цивилизация самых маленьких людей, потому что они как раз могли плавать, и они довольно легко дышали под водой, то есть им было легче. И у них там были целые колодцы, порталы, когда они соединялись с подземным миром, потому что были еще подземные люди. Самые маленькие, кстати, самая маленькая цивилизация жила под землей. Они редко выходили на поверхность, но их выманили, знаешь как, взрывом. Да, она извлекалась и рятувались. Да. И, они были... и начали... И это, это, это говорит про родителей вашего вида, ну, то есть ваших тел. Ага. То есть свет был набогато больше. Да. И да. разных Вот мы, мы с тобой были, мы ездили в путешествие, и там был храм, где, по легенде, могила великанов. Это просто одна из вот этих рас, и ее не самые большие. Да. Потомки. А... Они У... прятались, их прятали иногда уже средние люди. Тут знаходиться на узбережжі річки багато місць сили. Одне з них знаходиться на правобережжі, на лівобережжі, а інше на правобережжі. Скажи, будь ласка, от місце, яке знаходиться з цього з цієї сторони, з лівої сторони. Кажуть, що там знаходиться Лиса Моравіницька, що дійсно це місце дуже позитивної енергії, і там жили колись люди, які поклонялися слов'янським богам. Чи так це що там відбувалося? говорить, що слов'янські боги, то що ти думаєш, це теж були люди, як раз, як би, які принесли культуру. которые принесли из своих цивилизаций новые, новые технологии. Вот так это назовем. И потом их сделали богами, дали им имена и дали им какую-то божественную силу. И они туда приезжали, и у них там было как место сбора. То есть они там могли собраться и обсудить какой-то вопрос. Там нигде не, не жили. Но именно потому что они там собирались, все остальные потом приходили, и от них оставались какие-то артефакты, какие-то следы. И вот люди так ну, как, так начали поклоняться. Кажуть, що наші Вінниці офіційно за документами не більше 700 років. Mm -hmm. е, але кажуть, що тут ще жили люди і життя починалося саме з того берега, який знаходиться в нас за спиною. Як е, скаже Дунк, як було насправді де селилися люди і де були поселення mm -hmm. Она говорит, что изначально они жили над водой, были какие-то вот такие островки каменные. Помнишь, как мы видели в Гайдаманском герое, то, что касалось плиты? И на них жили люди, и параллельно плавали по воде. У них были средства передвижения. И вот там, там был большой остров, который они насыпали сами. Говорит, тогда была эра воды, и было много воды, и мало суши, и чтобы как бы жить, ну ты либо живешь на такой как плавающей барже, либо ты живешь на островке, либо ты создаешь островок. И вот великаны создавали островки, клали вот эти плиты. Чего в культ воды, че поклонялась воды, и яки духа живут у циричцев? Она говорит, что изначально запрещено было умирать в воде и топиться в воде. Эту традицию уже, говорит, принесла другая цивилизация сюда наоборот, чтобы дать духам, как бы, чтобы, их, чтобы они не перешли. То есть человек, который топится, он не переходит в другой мир, и он долгое время находится вот как бы, в служении этой стихии. Она показывает здесь, что было два больших божества. Одно из них действительно как одна огромная рыба, но не похожая ну, вот, на тех классические рыбы, которые продаются, не знаю, в магазине, не форель. То есть это было существо, у которого была такая больше драконья голова, как вот водяной дракон. Mm -hmm. Это было первое божество, которому поклонялись, а второе, это была такая огромная, из воды вырастала фигура женская. Причем для них это было нормально. Они могли пойти погулять и видели, что вот она встала из воды, они ее поприветствовали и пошли. Никто, никого тогда это не удивляло. Вот она из капелек воды собиралась, показывалась людям и уходила под воду. Ее обидели, и теперь она не выходит. Она живет прямо вот, где мы проплываем? Мы проплываем берега острова Кемпа. Дивимся и плывем, плывем до фонтана. Угу. Она говорит, что божество обиделось, потому что люди начали топить в воде мусор и ну, свои тела. Зараз, чья то речка Південне Бог допомагає людям, никаких яких зараз в сумках духи речки Рыбы. Она говорит в непонятных. С одной стороны, духи воды готовы общаться с людьми, помогать, он вот в этот момент. А с другой стороны, люди не готовы, они очень загрязняют. Вот проблема, говорит, сейчас взаимоотношения с этой структурой человека. Человек бросает в воду все, что ему не нужно, а вода возвращает ему потом в ответ. То есть люди, которые скидывают в воду мусор, там, не знаю, там, какие-то остатки, там, не знаю, чего, любые, они потом получают очень водные болезни. Речка Тетенебу, она притекает к Мальмейцку, Вильнецку, Черкаску, Николаевскую область и впадает в Черное море. Какие духи живут в Черном море и в Килкуица Она еще дополняет, что водные болезни, это когда тело человека расширяется, когда в теле воды очень много, и человек не может никакой вывести. Вы знаете, mm -hmm. водянка. Mm -hmm. Да, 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 вот. А касательно Черного моря там живет один дух, такой, кстати, он черный, вот как бы море черное, дух тоже на черный, потому что он довольно красный дух может быть. А как черный огромный свинок, у него много-много-много глаз, и вот такие два щупальца, на которые он встает туда, он агрессивный, он ест людей. Его обидели когда-то. Он раньше помогал мореплавателям, а потом его сильно обидели, и это действительно, ну, как бы там очень много трагических историй, потому что он не насытный. Он почувствовал вкус крови, почувствовал вкус души. Мрачuce. А духи, которые живут здесь, они этого не делают. Они не знают, как это. Яким бачи своей майбутне до речки. на Чикайна. Ее зовут Аана. Да, она представилась тебе. Что означает Это как отражение в Когда твое отражение тебе нравится. Когда посмотришь и тебе нравится. Она говорит, что сейчас она готова дать людям больше, показать им силу воды, показать им целительные особенности воды. Потому что раньше, заходя в воду, люди... Это да сейчас, вот, например, во многих городских водоемах мы не очень любим купаться, да? Потому что у нас ощущение грязное. Вот городские пляжи. Раньше, заходя в воду, исцелялись и очищались. И она готова это исцеление принести. И показать закрытый источник там, вот там островок, да, находится? Yeah. Что-то там найдут или увидят? То есть она готова, что могут дать духи воды, они могут открыть источники. Вот есть источники целебной воды, к которым реально люди приезжают, пьют эту воду и исцеляются. Uh -huh. А также показать людям силу, что вода может уберегать от любых болезней и тяжелых мыслей. То есть, когда человек смотрит на гладь воды, когда он смотрит, он успокаивается как она спасала женщин, которые приходили топиться. Это было очень не то, что модно. А тогда это был единственный вариант для женщины, которая нарушила там какие-то там запреты, была неверна мужу, тогда, когда это еще было как бы под запретом и когда это осуждалось социумом. И она показывала им в отражении yeah. то, чем, чем они могут быть, если не будут, ну, из-за неё и будут жить. То есть в отражении воды здесь действительно она может показать вам ваше Формувала будущее, реальность. Да, то, кем вы можете стать, если будете собой, если будете развиваться. А, крим, э, формування майбутнього і цілецтва. Чи э, може річка, а, Південний Бог, а, Південний Бог, а переходит из одного мира в другое, Вот вы говорите, сейчас весь мир перейдет в иншую мерность. Чего нам уже про это рассказать? У них в их мире нет понятия мерности, потому что у них все эти мерности активированы. Когда душа мага становится хранителем, то есть в духовной форме, он видит все вот эти переходы, которые мы только проходим. Говорит, что все, что вы видите, вы будете видеть по-другому. Цвет воды изменится. В одной части мира вода станет красной и розовой. Ну, помнишь, розовое озеро есть? Вот даже в Украине есть, в Русланской области. Часть воды станет такой синей, но другого оттенка. Вот такой не непривычный нам, а именно вот такой ярко-ярко-синий. И будет именно вода, которая будет такого серого цвета. То есть, говорит, будет меняться полярность неба и воды. И вот это, говорит, для нас переход означает, что вы будете видеть другие цвета, которых мы не видим. И которых вы не видите. И для нас это означает, что у них есть эти... Вот я сейчас скажу о том, что в Библии есть такая история про воскрешение мертвых, что будет некий сотный день, потом все должны воскреснуть. Как это видят они? О том, что те души, которые долгое время не воплотились начнут воплощаться, и люди будут понимать, кто воплотился и кто будет в этом теле жить, и знать, кем ну, этот человек был в предыдущей жизни. Вот так это будет происходить. Что река мертвых тоже находится здесь, что есть такое понятие реально реки мертвых, где ты выпиваешь и забываешь себя. И что можно будет выбрать, забыть ли свою жизнь, и начать играть по-новому, либо не пить из нее и как бы ну, помнить свои воплощения. Сейчас у людей этого выбора нет, они все забывают. Речка Мертва Вода может стать протоколом речки Бог? Она говорит потому что соединится с Мертвой рекой. А тут есть такая река. Дуже много речок сейчас пересохло через зарегулирование. Чи сможет в будущем речка избавиться от этих зарегулирования? Она говорит, это только когда люди, которые мешают этому, уйдут. И изменится естественным путем русла. Она говорит, воде нужно не мешать. Люди начали ей мешать, начали происходить проблемы. И вода начала нести им болезни. Мы же пьем воду, так или иначе определенные частицы к нам попадают, потому что мы пьем воду из бутылки. Она же где-то там набирается. Какую mm -hmm. информацию цену а, сберегают, в речка Пьердене. а могут молодости женщин. Это как раз о, про женское тело то, что если в действительности купаться в чистой реке с чистыми намерениями, ты можешь дольше оставаться молодым и ты можешь чувствовать себя лучше. Вот этот дух, вот раньше здесь приходили на омовение. Уважалось mm -hmm. э, ранее, что речки э, кровоносными судинами великого божества 15 Земля. И э, в речку Бог впадала э, речка Пенча и калича, то есть синяя и блакитная. И вважали, наши предки даже поклонялись тому, что именно э, реки э, живут землю. Чи так, это, и який он дух земли? Она говорит, да, это действительно так, это информация, то есть реки несут информацию и несут истории духу о том, как изменить этот мир, как сделать его еще лучше согласно тем людям и тем эмоциям, которые они испытывают. Чем меньше люди страдают и больше благодарят, тем лучше если люди страдают, если им не нравится, то к ним как бы, приходит как раз мертвая вода из мертвой реки для того, чтобы ну, как бы они не жили долго, в страдании То есть таким образом дух избавляет. Потому что дух разный, в разных аспектах он проявляется по-разному. И что сейчас он пробуждается. Он тоже, как и вы, говорит, так же, как и люди, дух делает то же, что и вы. Вы спите и страдаете, дух спит. Вы просыпаетесь, и дух просыпается. Говорит. Но он проснется э, с цунами которая случится в другой речке с очень похожим названием, которая находится в другой части мира, что у них тоже есть как родственные связи и даже люди называют эти реки, несмотря на то, что они там ну, между собой не пересекаются похожими именами. Ничего. Может быть мы поищем или зрители посмотрят. Да. Дуже цікаво. Які mm -hmm. а, духи живуть на узбережжях, на берегах? Как раз там селятся те духи, которые завершили свой земной путь, то есть те люди, которые умерли в воде и которые умерли насильственной смертью, то есть они не хотели здесь умирать, они сделали это не сами. А здесь, здесь очень много таких. Они сидят как будто на берегу и ждут и зовут, и иногда их видно в темноте, они светятся, либо видно это, либо можно увидеть их ночью, во время где-то с часа 30 до 30. Но есть даже промежуток, когда они больше ярче видны. Дуже часто говорять, що річці треба робити підношення в молоко, тому що в річках живуть змії, чи живе якийсь змій в річці Бог, і які підношення, і як взагалі звертатися і вшановувати дух річки? Бог? Она что не надо мусор. Вот все, что как бы, ну, Молоко, підношення об'єкти, це в будь мусор. случай мусор. очищаться. Можно можна то, що розвиватися квіти. Вот, Она говорит, почему не подносите цветы? Mm -hmm. Зачем выливаете грязное что-то? Вот нельзя смешивать структуру с другой структурой, например, алкоголь. Воду в воде подносить странно. Духи просят цветов и просят оставлять на берегах маленькие свечки, чтобы это были маячки для душ детей, которые блуждают и не понимают, где они. То есть вот мы проплываем берега, и вот можно оставлять аккуратненькие маленькие свечки на берегах. И кстати, на воду, помнишь, раньше пускали и свечки и веночки, и цветы. Вот это то, что нравится этим духом, красиво. И оно, как сказать, оно перерабатывается и не вредит. Стосовно вылову рыбы и стосовно флоры и фауны, сам речок. Сейчас в Виннице растет сад, мы сегодня в нем были. Зараз відроджуються пташечки, але не скрізь. Як до вандалів, які виловлюють рибу, ставиться, і яка їхня доля, яка їхня карма? Виростати риби просто на що їздить. То есть, если ты ловил и вылавливал больше, чем тебе надо для себя, чтобы тебя прокормить, говорит, тебе нужна одна рыба, ну, две рыбы в день, допустим. Если вылавливается больше на продаже и нарушается экосистема, то эти люди в следующем воплощении не получают тела людей, а получают тела рыбы. А была какие-то цивилизации, которые так само захаращивали планету, как и мы. Три были, уже четвертую. Ага. Но, говорит, проблема в том, что надо изначально те души, которые именно загрязняют, рождаются в той период, когда очищать и будут сами же ее очищать. Он, говорит, здесь есть хороший баланс. Ага. Uh, Какое послание до местян может сделать до речки? Подносить свечки и цветы, сказал, а приходить к реке с пожеланиями, с добрыми намерениями, смотреться в воду, именно в гладь воды, когда не было зеркал, то туда люди смотрели в воду и наблюдали за своим отражением. И так народилась Илья. Да. Чем может вы, движусь в воду, я говорю, да, конечно, можно просто попросить о поддержке, можно просто попросить показать будущее. То есть река, вот именно эта река, она показывает будущее очень хорошо, не все. У каждой речки тоже есть свой характер и своя сила. Есть целительные, есть наоборот реки забвения, где человек, у которого случилось, например, какое-то болевое событие, может забыть свою боль, ему может быть легче. А это конкретно река времени. Будущее, посмотреть, что нас ждет, просто искренне попросить, поставить свечку, принести цветы, пустить по воде венок, и тогда спросить, что здесь можно сделать, и не бросать, не бросать мусор. Сегодня мы были на узбережье Днестер. Днестер подарил нам вот такой вот курячий каменчик, да, курячего бога. Речка Днестер, как моя сила? Это река спасения, кстати. Вот та река, которая спасает, переплывая по ней, Видишь, Мы как раз говорили ага. да, сегодня, что она там рядом контрольный пункт пограничный, ага. и как раз вот такой как бы очень жесткий въезд для мужчин. Что раньше по этой реке переплывали еду, продукты, вот как будто бы между этими берегами был хороший обмен. Когда были на одном да. проблемы, другие помогали. Как вот именно за да, да, да за поддержкой. То есть туда можно приходить, если тебе необходима поддержка высших сил и у тебя нет внешней поддержки от людей. Но река не дает поддержку. Сама она через нее приходят люди через эту энергию, которую человек запускает, мистер. А тебе камень дали на алтарь? Да, тяпа. Угу. Uh -huh. uh, Пытание uh, за речку Не Днепро. Какая его энергия? Говорит, что раньше не было этой реки. Ее сделали как раз две цивилизации, объединив две другие. Уговорив духов, сыграть как в свадьбу. То есть это семейное. Uh -huh. То есть как бы духи могут между собой соединяться и образовывать тоже вот такие вот семьи и союзы. О. То есть Борисвенцы это сила семейная? Речка. Да, да. Зараз Днепровец... Охранные, Охранная задача. Зараз воды Днепра ведь играют максимально важную роль. Mm -hmm. И даже говорят про то, что могут взорваться дамбы. Как она это видит? Чи есть загрозы? Нет, нет. Дух защищает людей, потому что они начали защищать себя и вообще эту землю. Mm -hmm. Чому вони називають земля, якщо води більше землі? Наші землі. річка Кловська, вона mm -hmm. агресивна, там завжди а, на узбережжях пахне кров'ю, вона така дуже-дуже сувора. А є річка Либідь, а, яка має містичне значення. А, чи може вона щось розказати про доки цих річок? Да, Срічка Либідь – Либіть якраз Забвінія. А вторая речка это люди ее такой сделали. Они специально поили этот дух кровью, чтобы он ожесточился. Проводили там обряды, проводили там какие-то жертвоприношения животных. Говорит, это не дух становится таким, это вы приносите. Что вы приносите в воду? А еще, кстати, интересно про вот именно эту речку, что если женщина не может забыть или мужчина, вы не можете забыть отношения, вам нужно утопить обручальное кольцо либо какое-то, например, подаренное кольцо. Если кольцо утонет, вам станет легче. Перевороты, она чувствует здесь какую-то вот вот любовную магию, которая не, ну, в основном она никогда не во благо. Все, что блокирует свободную волю человека, оно не во благо. Чему же э, вода речки Бог позбавит от магического влияния, а чтобы глаза, передум, э, там, виторчи, вит раз? Кольца виллерные вот только принимаются. Не надо железо, то есть если это серебро, золото, вот такие благородные металлы, можно опустить кольцо. Но она всегда а его, нет, его всегда кто-то найдет. Вот. Кому-то оно будет нужнее, чем вам, и оно не будет обладать этой энергией. То есть вы на его очистите, даст uh -huh, uh -huh. Кто, просит. Uh -huh. кто спросит знак. Часто люди приходят, находят какие-то знаки как знамения. Yeah. Какие скорбы искали, фашисты в речке uh -huh. бог. Нет, искали из советского времени. Ага, uh -huh. вот эти искали. Они искали проходы другой цивилизации, они искали какое-то золото, тоже как бы клады. Uh -huh. Они искали какие-то старинные корабли металлические. Там действительно какая-то цивилизация оставила свои корабли. Там очень много всего под ним, но там есть как будто бы люк. Когда его откроют, это увидят. Ходят такие легенды, что под данным домом есть еще одна подземная речка, она богато ширше. Вот там это все. Говорит, если просто какой-то, говорит, дурак откроет люк, скажи ему не делать этого. Но это может затопить все, вода пойдет вверх. Когда как-то это почувствуешь, ты увидишь, что уровень воды в реке поднялся. Очень экстремально, неожиданно. Это значит, какой-то ваш, говорит, дурак во власти. Хочеть відкрити, так? Okay. Нельзя запак відкривати. Чи uh, річка Південнебу uh, має властивості змінювати долю цілих держав і цілих районів? Чи намагалася вона якось вплинути на долю ось цього подільського регіону, чи може якоїсь іншої області? Yeah. Как раз дух говорит, что здесь людям дается больше возможностей, если они, например, пережили крах, если вот у человека сломалась жизнь, здесь он может найти очень быстро новое призвание, предназначение и новую задачу для себя. Но если человек пришел сюда с болью и с желанием что-то здесь забрать, то наоборот, его отсюда прямо вот быстро изгоняет из вашего региона, человек здесь не задержится, ему будет здесь максимально неприятно, больно, тяжело, он начнет физически болеть, и именно тело будет раздуваться. Через взаимодействие дух и речок между собой якость. Да, они дружат, они общаются, у них есть как бы целость. Это как система сообщений. Можно отправить к другому духу сообщение, и он ответит. А, и наращивается устань, а, через менять свою форму речка в данный в Когда люди перестанут блокировать некоторые вот моменты, как будто бы есть какой-то приток, который блокирует, который зажали. Говорит, это как зажали тебе руку, ты не можешь ей двигать. Тогда да, тогда изменит. Дуже дякую. И замок на воде построить То есть будет здесь какой-то, как бы, на воде будет стоять строение сократирования. Да, да. Дух просит это сделать. Для улучшения жизни всего региона. Тут -то замок какие-то участный, а что там мая. какой хотите. Красивый. А что там мая будет? Возможность чоловіку туди приплити і помиліться провести время з собою. А тобто, храм води. Раз почалося очень сильний дощ зараз. Клас. Ми дякуємо духу води. Звертаємося до Вінницької міської ради. Давайте побудуємо храм води на берегах південного богу і будемо отримувати благословення від річки, в яку ми не будемо гадити, а яку ми будемо добити і берегти. Дякую. Всім глядачам, дякую. Спасибо всем зрителям. Спасибо тебе за приглашение и такое прекрасное место. И спасибо мульту по дому. Кто бы подумал, что это женщина.